была такая проблемка. На скорости более 80 км в час был слышен свист, как будто что-то свистело прям в салоне, громко слышно было. Свистит и все, где-то посередине, где панель. Вот. Но мыслей было много, лобовуха была родная в трещинах, поменяли лобовое, уплотнитель стекла, не поменялось ничего, все так же. Потом были мысли на коробку АКПП, что в ней что-то свистит. В общем, мыслей много было. Авто без ДТП. Потом я снимал дворники, паводки, вот эту пластмасску, жабо, или как она правильно называется, все снимал. Без изменений, все так же. Стрелка переваливает за 80 км в час и начинает свистеть под капотом. Думал, может, ступичные. Поехал на диагностику. Ступичные сказали в порядке. Все окей, с ходовкой. Все в порядке, езжай дальше. Вот. Потом на драйве очень добрый человек. Счастья ему, здоровья. Самого лучшего, всего желаю там от души. Он искал, как, у него была такая же проблема. Тоже свистело. И он скинул мне фотографии и написал, что вот пробовал вот так, обклеил вот тут вот все вот так малярным скотчем. Вот здесь вот так вот все по кругу обклеил. И где лобовое все обклеил. Вот этот вот уплотнитель резиновый, он держится на клипсах. Вот. И со временем этот уплотнитель плющится и становится тоньше. Вот. И не плотно прилегает. Но я думал, ну, эти вот, тут резиночки такие. Я их отрегулировал. Ну, то есть, чтобы капот сильнее прижимался. Проехался. Блин, все равно свистит. Да что такое-то? Он говорит, я проклеил двухсторонним скотчем эту резинку. Думаю, да, у меня есть М3 двухсторонний скотч. Этот липкий. В общем, решил им проклеить. Вот, и вот эта вот резинка на клипсах. Вот между резинкой, прям к кузову и к резинке, двухсторонний М3 скотч. Вот так вот проклеил. Вот, до туда вот. Регулировка вот этих вот резиночек, регулировка не помогла. Вот как проклеил вот здесь. Вот здесь вот. Все, ну дай-ка проедусь. Еду 80, 90, 100, тишина. Ё-моё, думаю, нифига себе. Все, на машине стало ездить намного приятней.